чайник Vitek 1156. Полноразмерный чайник объемом 1,7 литра. Удобная крышка, открывается широко, горловина доступна. Съемный фильтр, который защищает нас от попадания в стакан накипи. Удобная ручка. Для этого чайника 1156, так же как для всех чайников Vitek, прежде всего это безупречное качество. В чем заключается качество чайников Vitek? Это контроллер чайника. Самая главная его деталь, которая отвечает за продолжительность работы чайника, бесперебойность работы чайника, за безопасность чайника, за своевременное отключение чайника, когда он закипит, при подключении чайника без воды и так далее. В чайнике 1156 контроллер фирмы Otter. Создавая любую технику, Vitek всегда думает о вопросах безопасности. Все наши чайники проходят сертификацию по стандарту ROHS. Совсем новый европейский стандарт, который ограничивает использование ядовитых веществ, таких как свинец, ртуть, шестивалентный хром и так далее. Имея эту сертификацию, мы с уверенностью можем сказать, что вот попадание ядовитых веществ в нашу продукцию исключено. Продукция Vitek сегодня имеет функции, полезные для здоровья. Мы знаем, что чайники бывают пластиковые, бывают из нержавеющей стали, бывают керамические, а это чайник стеклянный. Причем стекло непростое. Это стекло немецкой фирмы Schott. Это самая известная компания, которая производит химическое стекло, пищевое стекло. А вот жаропрочное стекло у них называется Schott Duran. Стекло это жаропрочное, оно выдерживает перепад температур от минус 70 до 150 градусов, а нагрев выдерживает до 350 градусов. Понятно, что стеклянный чайник это чайник не уникальный на рынке, но чайник 1156 по-настоящему уникальное предложение, потому что это не просто стеклянная колба, а это колба из матового стекла, что делает чайник не только полезным в использовании, но и необыкновенно красивым. Давайте нальем в него воду и, собственно, посмотрим, как это работает. Благодаря матовому стеклу нам удалось реализовать здесь очень красивую подсветку. Это радужная подсветка. Когда чайник находится в состоянии стендбай, просто стоит на платформе, еще не греет воду, постоянно меняется спектр подсветки. Мы видим синий, голубой, зеленый и до красного. Ну вот наш чайник вскипел, чайник выключился. Мы включаем функцию поддержания температуры. Функция поддержания температуры реализована за счет 5 нагревательного элемента. И вода постоянно будет поддерживаться температурой 85 градусов с точностью до 1 градуса. Сегодня в России самые популярные чайники это чайники Vitek. Ну и резюмируя о модели 1156, это большой, удобный, качественный, абсолютно безопасный, более того, полезный для здоровья чайник. Vitek. Здоровый взгляд на технику.